Вы просыпаетесь утром, и первое, что чувствуете, это острая, пронзающая боль в коленях, словно кто-то вкручивает туда раскаленные гвозди. Вы пытаетесь встать с кровати, но суставы скрипят и хрустят так, будто внутри них насыпан крупный песок. Каждый шаг по квартире превращается в испытание. Каждое движение отдается тупой ломотой в плечах, локтях, пальцах. И вы понимаете, день начинается не с радости, а с боли. Боли, которая крадет у вас простые человеческие радости. Прогулку в парке, игру с внуками, даже обычную готовку на кухне становится мучением. Вы идете к врачам, глотаете таблетки горстями, мажете дорогущими мазями. А результат? Временное облегчение, которое исчезает через пару часов, и новые побочные эффекты, от которых страдает желудок, печень, сердце. Врачи лишь разводят руками и говорят: это возраст, придется смириться. Но смиряться не хочется, ведь где-то внутри вы помните то время, когда тело слушалось, когда вы могли бегать, танцевать, работать в огороде без этой проклятой ноющей боли. И знаете что? Есть один забытый копеечный метод, который наши бабушки использовали еще в советские времена, когда хороших лекарств не было, зато была мудрость поколений. Метод настолько простой, что вы удивитесь. Всего один кусочек перед сном, и утром ваши суставы будут молчать. Друзья, мне очень важна ваша обратная связь. Напишите в комментариях, как боль в суставах мешает вам в повседневной жизни. Или просто поделитесь, пробовали ли вы уже лечиться народными средствами и что вам помогло. Ваш опыт может быть полезен тысячам других людей. И если эта тема для вас актуальна, если вы или ваши близкие страдают от артроза, артрита или просто возрастных болей в суставах, поставьте лайк, чтобы я понимал, что продолжать разговор на эту тему нужно. Ваша поддержка помогает мне делать больше полезных выпусков. А теперь давайте разберемся, что вообще происходит с нашими суставами, когда они начинают болеть и скрипеть. Представьте себе дверную петлю, которую годами не смазывали. Сначала она начинает поскрипывать тихонько, потом скрип становится громче, а в конце концов петля заедает, ржавеет и перестает нормально работать. То же самое происходит с нашими суставами. Внутри каждого сустава есть тонкий слой хряща. Это такая эластичная прокладка, которая позволяет костям скользить друг относительно друга, без трения. И есть синовиальная жидкость, природная смазка, которая питает хрящ и делает движения плавными. Но с возрастом, из-за неправильного питания, нагрузок, воспалений, эта смазка высыхает, хрящ истончается, и кости начинают буквально тереться друг о друга. Отсюда этот ужасный хруст, скрип и невыносимая боль. Организм пытается защититься, начинает наращивать костные шипы вокруг сустава, но это только ухудшает ситуацию. Движения становятся еще более ограниченными, боль усиливается. Получается замкнутый круг. Боль мешает двигаться, отсутствие движения ускоряет разрушение сустава, разрушение усиливает боль. И вот вы уже ходите согнувшись, опираясь на палочку, забыв, что такое свобода движений. Но знаете, в чем главная ошибка современной медицины? Она борется с симптомами, а не с причиной. Вам дают обезболивающие, они глушат сигнал боли, но сустав продолжает разрушаться. Вам назначают противовоспалительные, они снимают отек, но не восстанавливают хрящ. Вам делают уколы гормонов, они дают временное облегчение, но разрушают иммунитет. А нужно совсем другое. Нужно дать организму строительный материал для восстановления хряща. Нужно запустить естественные процессы регенерации. Нужно вернуть суставам их природную смазку. И вот тут на сцену выходит наш забытый герой, обычный желатин, который есть на каждой кухне, который стоит копейки,
но который обладает мощнейшими восстанавливающими свойствами для суставов. Желатин — это не просто продукт для холодца или желе. Это концентрированный коллаген, тот самый белок, из которого состоит наш хрящ, наши связки, наши сухожилия. Когда вы употребляете желатин правильным способом, вы буквально даете своему организму кирпичики для ремонта разрушенных суставов. Коллаген из желатина усваивается организмом, направляется прямиком к поврежденным тканям и начинает их восстанавливать. Хрящ постепенно утолщается, становится более эластичным. Синовиальная жидкость начинает вырабатываться в большем количестве. Воспаление уходит. И самое важное — это не быстрая химия, которая даст облегчение на день и посадит вам печень. Это естественный, природный процесс восстановления, который работает медленно, но верно, без побочных эффектов, без привыкания, без вреда для организма. Теперь слушайте внимательно, как именно нужно использовать желатин, чтобы получить максимальный эффект. Это не просто съешьте желатин и все пройдет. Тут есть свои тонкости, свой ритуал, который наши бабушки знали и передавали из уст в уста. Вечером, примерно за час до сна, возьмите 1 чайную ложку обычного пищевого желатина без добавок, насыпьте его в небольшую чашку или стаканчик и залейте половиной стакана холодной кипяченой воды. Именно холодной, потому что в холодной воде желатин разбухает правильно, сохраняя все свои полезные свойства. Размешайте ложечкой и оставьте на ночь при комнатной температуре. Не ставьте в холодильник. Пусть стоит на столе, накрытый чистым блюдцем или салфеткой. Утром вы увидите, что желатин превратился в густую желеобразную массу. Вот тут начинается самое важное. Не ешьте его холодным. Возьмите эту чашку, добавьте еще половину стакана теплой воды, не кипятка, а именно теплой, градусов 40, чтобы палец терпел. Размешайте хорошенько, пока желатин полностью не растворится. У вас получится слегка тягучая, теплая жидкость. Можете добавить туда чайную ложечку меда для вкуса, можете выжать несколько капель лимонного сока. Это даже усилит эффект, потому что витамин С помогает коллагену лучше усваиваться. И вы пейте это снадобье натощак, медленно, небольшими глотками, за 20-30 минут до завтрака. Вот такой простой копеечный ритуал нужно проводить каждый день. Да, это требует дисциплины, это требует времени, целых 5 минут вечером и 5 минут утром. Но поверьте, когда через 2-3 недели вы почувствуете, что утренняя скованность уходит, когда вы встанете с кровати без привычного «ох» и «ай», когда пройдете по лестнице, не хватаясь за перила и не морщась от боли, когда сможете присесть на корточки в огороде и встать без посторонней помощи, вот тогда вы поймете, что эти 10 минут в день были лучшей инвестицией в ваше здоровье. Но давайте я расскажу, почему именно вечером и натощак утром. Дело в том, что ночью, когда мы спим, наш организм переходит в режим восстановления и ремонта. Все системы замедляются, пищеварение отдыхает, а энергия направляется на регенерацию тканей. Когда вы принимаете желатин перед сном, вы даете организму строительный материал именно в тот момент, когда он готов его использовать максимально эффективно. Коллаген из желатина всю ночь циркулирует в крови, направляется к суставам, встраивается в хрящевую ткань. А утренний прием натощак нужен для того, чтобы желатин усвоился быстро и полностью, не смешиваясь с другой пищей, которая могла бы замедлить или ухудшить усвоение. Знаете, что говорили советские врачи старой закалки, которые еще помнили народную медицину и не зависели от фармацевтических компаний? Они говорили: холодец — золотой стандарт для суставов. И это правда.
Наваристый холодец из говяжьих или свиных ножек — это тот же самый концентрированный коллаген, который варится часами, переходит в бульон и превращается в желе. Наши предки ели холодец регулярно, особенно зимой, и у них суставы были крепкие до самой старости. Но современному человеку некогда варить холодец по 8 часов, да и не каждый желудок такую жирную еду выдержит. А вот желатин — это тот же холодец, только в концентрированном, очищенном виде, без жира, без лишних калорий, доступный каждому. Еще один важный момент, о котором нужно сказать. Желатин работает не один. Чтобы эффект был максимальным, нужно помочь организму усваивать коллаген. Для этого в вашем рационе обязательно должен быть витамин С. Без него коллаген просто не встроится в хрящевую ткань. Поэтому вместе с желатиновым напитком утром съедайте яблоко или апельсин, или пейте отвар шиповника. Можно капнуть в сам напиток лимонный сок, я уже говорил об этом. Также очень важны витамины группы В, которые содержатся в цельнозерновых кашах, орехах, яйцах. Добавьте в свой рацион больше зелени, петрушки, укропа, шпината. Эти продукты создают идеальную среду для восстановления суставов. И, конечно, пейте больше чистой воды, не менее 1,5 литров в день. Вода нужна для выработки синовиальной жидкости, той самой смазки суставов. Без воды ваши суставы будут скрипеть, как пересохшие деревянные половицы. Многие спрашивают, а как быстро наступит эффект? Друзья, это не волшебная таблетка, это восстановление. Первые изменения вы почувствуете примерно через неделю-полторы. Утренняя скованность станет меньше, боль при движении начнет стихать. Через месяц регулярного приема вы заметите, что суставы перестали хрустеть и скрипеть так сильно, что вы можете делать движения, которые раньше были невозможны. Через 3 месяца происходят серьезные изменения. Хрящевая ткань утолщается, воспаление уходит, подвижность суставов значительно улучшается. А если вы продолжите этот курс 6 месяцев, а лучше год, ваши суставы будут в таком состоянии, что вы забудете, когда последний раз они болели. Это проверенная, годами испытанная методика, которая спасла тысячи людей от инвалидности и костылей. Но есть важные моменты, о которых нужно обязательно знать. Желатин — это мощнейший восстановитель, но он не подходит абсолютно всем. Если у вас есть проблемы с желудком, особенно язва или гастрит в стадии обострения, начинайте прием осторожно, с половины чайной ложки и следите за самочувствием. Желатин может крепить кишечник, поэтому если у вас склонность к запорам, пейте больше воды и ешьте больше овощей с клетчаткой – свеклу, морковь, капусту. Также желатин сгущает кровь, поэтому если у вас варикоз, тромбофлебит или вы принимаете препараты для разжижения крови, обязательно проконсультируйтесь с врачом перед началом курса. И, конечно, если у вас аллергия на белковые продукты, желатин может вызвать реакцию. В таком случае этот метод вам не подойдет. А теперь хочу рассказать вам еще об одном забытом рецепте, который усиливает действие желатина в десятки раз. Это старинный бабушкин компресс, который наши предки делали при сильных болях в суставах. Возьмите марлю или чистую хлопковую ткань, сложите в несколько слоев. Замочите эту ткань в теплой воде, слегка отожмите и посыпьте ровным слоем сухого желатина, примерно 2 чайные ложки. Сверните марлю так, чтобы желатин оказался внутри, как в кармашке. Приложите этот компресс к больному суставу, колену, локтю, плечу и зафиксируйте бинтом или шарфом. Сверху обмотайте пленкой или целлофаном для создания парникового эффекта, а потом укутайте теплым платком или шарфом. Оставьте такой компресс на ночь. Желатин через кожу будет постепенно проникать в ткани,
напитывая их коллагеном, снимая воспаление, уменьшая боль. Делайте такие компрессы 2-3 раза в неделю, и результат вас поразит. Утром, когда снимете компресс, вы почувствуете, как сустав стал более подвижным, как боль отступила, как будто кто-то смазал заржавевший механизм внутри вас. Еще один важный совет. Не переставайте двигаться. Я понимаю, когда болит, хочется лежать и не шевелиться. Но обездвиженность– это смерть для суставов. Чем меньше вы двигаетесь, тем быстрее хрящ разрушается, тем меньше вырабатывается синовиальной жидкости. Желатин дает строительный материал, но суставу нужна работа, чтобы этот материал правильно распределился и встроился. Поэтому каждый день делайте хотя бы простейшую гимнастику. Сгибайте и разгибайте колени, вращайте руками, делайте наклоны. Не нужно бегать марафоны, не нужно приседать с гирями. Просто мягкие, плавные движения по 10-15 минут утром и вечером. Это запустит кровообращение в суставах, доставит туда питательные вещества, ускорит восстановление. И обязательно гуляйте на свежем воздухе. Даже медленная получасовая прогулка даст вашим суставам жизнь. Знаете, что самое удивительное в этом методе? Что он известен уже больше 100 лет, что им пользовались наши прабабушки, что советские спортсмены восстанавливали с его помощью травмированные суставы, что врачи старой школы назначали его как обязательный элемент терапии. Но современная медицина его забыла. Почему? Потому что желатин стоит копейки. Потому что фармацевтическим компаниям выгоднее продавать вам дорогие хондропротекторы по 1000 рублей за упаковку, которые по сути содержат тот же самый коллаген, только в красивой оболочке с рекламой по телевизору. А желатин– это народная мудрость, это доступность, это то, что может позволить себе каждый. Пачка желатина стоит меньше, чем одна таблетка обезболивающего, а эффект превосходит многие разрекламированные препараты. Но давайте будем честными. Желатин не вылечит полностью разрушенный сустав, в котором уже не осталось хряща. Если у вас 4-я стадия артроза, если врачи говорят об операции по замене сустава, желатин не заменит эндопротезирование, но он может значительно отсрочить операцию, может улучшить качество жизни, может сделать так, что вы проживете еще много лет, без боли, без костылей, без зависимости от обезболивающих таблеток. А если ваши проблемы с суставами только начинаются, если вы только-только заметили первые признаки, утреннюю скованность, легкий хруст, при движении, несильные боли после нагрузок, тогда желатин может буквально спасти ваши суставы, остановить разрушение на ранней стадии и вернуть вам полноценную подвижность на десятилетия вперед. Хочу поделиться с вами историей, которую мне недавно написала зрительница. Женщине 68 лет. У нее артроз обоих коленей. Она с трудом поднималась по лестнице, не могла присесть на корточки, просыпалась по ночам от боли. Врачи назначили дорогостоящие уколы гиалуроновой кислоты, но денег на них не было. Она начала пить желатин по этому методу, делала компрессы, добавила в рацион больше овощей и фруктов, начала гулять каждый день по полчаса. Через месяц боль стала тише. Через 3 месяца она смогла подняться на 3-й этаж без остановок. А через полгода, и это я не преувеличиваю, она встала на четвереньки в огороде, полола грядки 2 часа, и колени не болели. Вот это результат. Вот это сила простого, копеечного, доступного метода, который работает, если применять его правильно и регулярно. Поэтому я прошу вас, не относитесь к желатину как к чему-то несерьезному. Это не развлечение, это не бабушкины сказки. Это реальная возможность восстановить свои суставы естественным путем, без химии,
без побочных эффектов, без огромных трат. Начните курс сегодня же. Пойдите в магазин, купите обычный пищевой желатин без добавок. Стоит он рублей 30-50 за пачку. Этого хватит на 2 недели. Вечером замочите первую порцию, а утром выпейте натощак. И так каждый день, без пропусков, без отговорок. Ведите дневник своих ощущений. Записывайте, как меняется боль, как улучшается подвижность. Это поможет вам отслеживать прогресс и не бросать на полпути. И обязательно расскажите об этом методе своим близким, друзьям, знакомым. Отправьте им ссылку на это видео в WhatsApp и Viber, в Telegram. Пусть каждый, кто страдает от боли в суставах, узнает, что есть простое, копеечное, проверенное годами решение. Вместе мы можем помочь тысячам людей вернуть радость движения, избавиться от боли, снова почувствовать себя живыми и здоровыми. Не держите эту информацию при себе. Делитесь, спасайте чужие суставы, дарите людям надежду. А напоследок хочу, чтобы вы представили себе такую картину. Утро, лето. Вы просыпаетесь от пения птиц за окном. Вы открываете глаза, подтягиваетесь всем телом и не чувствуете боли. Встаете с кровати легко, без привычного «ох-ох-ох», без скрипа в коленях. Идете на кухню, готовите завтрак, наклоняетесь к нижней полке за кастрюлей, и это не причиняет мучений. После завтрака выходите в сад, приседаете возле клумбы, полите цветы, встаете, и суставы молчат. Потом идете на прогулку, поднимаетесь по лестнице в парк, садитесь на скамейку, играете с внуками в мяч. И весь день, весь прекрасный летний день вы живете полной жизнью, не думая о боли, не зависая от таблеток, не планируя свой день вокруг ноющих суставов. Вот это и есть та жизнь, которую может вам вернуть простой, забытый, копеечный желатин. Начните сегодня, и через несколько месяцев эта картина станет вашей реальностью. Здоровья вам и легкости в движениях.